всем плывет. Я сменила ноготочки. Сижу, лежу, ерундой страдаю целый день. Вот этих бездельниц сводила сегодня на море. Эти вот бездельницы, вот запомните их. Еще есть Василиса была. Да, еще была Василиса. Но... Почему бездельники? Они не вспоминают, что надо что-то снимать. Это раз. Во-вторых, игровой канал у нас 2 дня. Второй день сегодня. Сегодня второй. То есть вчера не было видео, и сегодня нету. Они. Вот 1. Вот 2. Ну почему я только должна? Сидят, лежат, ходят на море, кушают, валяются. Но новые посылочки хотят. Новый купальничек. Кстати, сегодня ходила на море в Алисином купальничке. Такой удобный. Ну, мама, хватит Такой классный оказался. Единственное, я не могу понять, почему. Потому что даже на самом купальнике я думала, может, перепутали размер. Положили, потому что на пакетике было написано 14 лет. Ну, может, перепутали. Вот. Я беру купальник и смотрю все этикетки. На этикетке тоже было написано 14 лет. Как это так? Я не понимаю. Ну ладно. Не беда. Зато у меня есть новый купальничек. Он вот очень удобно. Единственная юбочка на купальнике, от купальника мне не зашла, не налезла. Ну как, она налезла, но она получается так вроде бы длинненькая, но когда она растягивается вот сюда, она становится здесь короче. Вот. Ее можно будет ушить, и Алиса, если что, к морю. На море будет носить. Я сегодня чихаю. Поэтому я сижу в теплом халате. Даже в теплых носках. Вот. Чихаю целый день, не знаю, что это. Кто это, куда это. Вот. Ну, да, это тоже был кондер. Ну, возможно. Возможно, это то, что холодная вода в море. Прям, ну, сегодня она прям холодная была. Она прям ноги сводила. И вчера тоже холодная была. Но не настолько. Вчера можно было нырять, сегодня нет. Сегодня ты, если бы нырнул, там выпало таким лёдиком. И все. Вот. Так что сейчас мы хотим что сделать? Мы сейчас хотим одеться. И пойти в магазин. И прогуляться до магазинчика. Вот. Надо взять самокат. Но вчера мы же вышли. А оставил там посередине этого дорожки. Коридора. До магазинчика, да. Вот, дошла до магазинчика, стоит такая мама, и то я хочу, тынц-тынц, и показывает. Когда-нибудь там либо рама свалится, либо вот этот вот потолок панельный. Тоже так там пум, прям на ляну. А почему мы сделали не потолок, а какой-то панельный? Это панельный потолок. У меня что же здесь не потолок? Потолок. Нет, это эти тоже как... Как-то они, короче, тоже называются. Сам потолок, он как стенка. Только белый, и там вот такие продольные 3 или 4 полоски. Ну, а почему мы просто там не покрасили потолок или просто, сами не добавили? Зачем? А, ну ты же видела там потолок, когда мы с ним ремонт делали? Папа здесь белый, красивый такой, и ровный. Он был не белый и не ровный. О, ясно. И не В общем, помню, это ладно, было пошли мы собираться. 2-3 года назад. Мама. 2. Не 2. Пошли мы собираться в магазинчик. Ты идешь? Точно? Уверена? А я не уверена. Мама ее шутки. Я сегодня в краску вляпалась. И вот она и Василиса надо мной весь день угорали. Не надо, я весь день над тобой не угорала. Почти. Я вас накормила и все, и сидела здесь. Почти. Своими делами занималась. Хляб. Вот так. Вот так. Ой, ты что, кусала? Ты какао пила, да? Нет, потому что стерли, а это не знаю, что. Шоколадку-то не ел. Ладно, пошли собираться в магазин. Вышли на морешко. Ой, на морешко. Магазин.
На улице такая такая шикарная погода. Мама сегодня будет купаться и приводить свою голову в порядок. А то после моря это постоянно не накручено. Ой, не накручено, не выпрямлено. Прям жуть. Влажно, но нет вот этой жары. Даже есть ветерочек прохладнее. Я чхаю. И вот идут мои помощницы. Да? Мамины помощницы, да? Да. Сейчас прям покажем, что купили. Ляночка, давай там не пойдем. Там поливают. Сюда, да, на эту сторону. Ничего сегодня не готовила. Потому что у нас воды питьевой практически целый день нет. Ее вот только недавно дали. Она бежит маленькой струечкой. Поэтому ничего не готовила. Завтра будет день готовки. Вот. Сейчас придем, покажем распаковочку. Вот. Мы пришли. Ой, ой. Моя нога. 4 пакета набрали. Так. Распаковка. Картохан. Аня, давай на мне вниз. Свекла. Свекла, правильно. Морковка. Все, ложи. Это завтра буду готовить. На суп. Не на суп. Что-нибудь вкусненькое. Роллтон. Это я хочу Или попробовать. доширак. Острый. Это китайское. Не знаю, Или насколько что-то. острое, но тут хочу попробовать. Что-то есть. Это нам с папой, да. 3 пачки семечек. Маленькая, средняя и большая. Ой, кстати, на, включи бабушке сразу. Бананчики. Давай следующий. Роллтон тоже. Нет, там достану. Вот такие вот пряники. Мягкие. Вот такие вафельки, маленькая упаковка. Яшкина. Вкусная продукция Яшкина. Лучок, башмачок. Туда же. Туда и Вон, да. Да, ну туда положи. зубная паста. Дай я покажу. Хороший. 2 шоколадочки. Томат паста. Ой. Томат. И вот такие. Кстати, я сегодня сварила, очень, кстати, вкусненькие. И лимон. Ты там, где твоя кофточка? Где твоя кофточка? Где твоя кофточка? Да, Майонез. нет, вот так. Положи туда. Наш любимый хлеб. Вот так и дальше буду менять лепку. Я буду его держать. Я буду держать, вы будете его мыть. Колбаса. Мы будем его мыть? Положи туда. Клетку. Это и вот это. Сейчас мы уберем. Вот это тоже убери. Соль. Вот так. Хорошо, мама платье длинное. И Два молока. Ну, ничего страшного. 2 молока. Да? Все. Вот. А куда мне его? Да куда-нибудь на полочку засунь. Можно открыть? Банан. Ты хочешь банан? Да, давай сейчас тебе десятку. Мне тоже Банан. банан я хочу. Я встретила знакомую, но сказала, что сегодня в 10 часов опять отключат. Я нельзя, да что? Тут воду. Да, опять отключат воду. Мне надо успеть. Хорошо, что не... Либо сегодня, ну, либо завтра, когда дадут воду сразу. Потому что на морюшко мы, наверное, не пойдем завтра. Ну, не знаю, посмотрим. Нет, Вот сейчас на улице прохладно. Можно открывать? Да, я же сказала. Вкусно. Не, И я море, лучше в кстати, тоже холодильник. Да, и мама, возможно, либо от кондера, либо от моря чихать. Потому что 2 дня подряд в холодные. Так еще и ныряли в холодную, Ну, поэтому... сегодня только не ныряли. Ну да, потому что У меня сегодня... даже вчера это ухо болело от Ну, холодной там воды. еще когда ветер ныряли. Да иногда. нет, нельзя.
Ты что? Нас видео заблокирует с тобой, красоткой. Сердечко какое-нибудь поставить. Нет, нет. Куда здесь и бананы, и сердечко, и все остальное? Нет. Вот, подписываться. Такое небольшое будет видео. Подписывайтесь на наш канал. Всех любим, всех обнимаем, всех целуем. Алисей, пока-пока.